Знаешь, прям идет зайкино сердечко. Вот у меня почему-то вот сейчас идет вот это слово зайкино сердечко. М, Я на него смотрю, и у меня вот где вот ключица есть, да, вот там прям мгм. вот зайкино, вот прям сердцебиение у него такое. Это история от мамы. Мгм. А, перед, родами, Мгм. а, перед родами был какой-то, какая-то драма была. Вот драма была, ребенок родился, преждевременно, Мгм. и, это спровоцировало, ну, преждевременные роды, потрясение семейное.